помоги мне, кривда бабушка. Прямой покриви, а кривой распрями. Ой, дядя солдат, что это? Твой с Ванюшей разберемся. Этот зеленый дьявол напускает на нас всякие пакости. Аленушка! Любуйся, любуйся, как дядя племянника за волосы дерет. Ну и дядя, страшнее во сне не приснится. А племянник еще того лучше. Говори, что делать? Как будем Марию из кузницы спасать? Сведи ты ее к озеру кипящему. Усмири его, и тогда остальное я тебе на ухо скажу, чтобы те злодеи не подслушали. Все запомнила? Все. Поспеши. Не нашел. Аленушку ни квак-квак не нашел. Зато она меня нашла. Не распускай нюни. Беги следом за ней. Подсматривай, подглядывай, подслушивай. И как только произнесет она 6 заклинаний, столкнешь ее в озеро. Искупается кипящей водички, авось присмирит. Ясно? Квак-квак-квак в тумане. Беги. Ловко обманул девчонку. Лихо очернил костей. Против клеветы никто не устоит. Спасибо тебе, кривда бабушка. Ну как, осетры мои благородные? Отдохнули, детки? Так точно отдохнули. Веди нас к Марии из кузницы. Всему свое время, рыбки мои серебряные. Рыбки серебряные. Абракадабра! Прошу! Открывайте сундуки зарядные! Видишь, солдат, какой я великолепный водяной! Вижу. Ага, то-то вижу. А ты, солдат, ходи, присматривайся, выбирай, что хочешь. Да. Богат, величество, богат. Ванюш, погляди-ка. Ай-яй-яй-яй-яй. Да. Это нам ни к чему. Это нам ни к чему, а это вам ни к чему. А ты не спеши, солдат, ты не спеши. Я понимаю. Ты на богатство моим погляди. Решил я тебе, солдат, это самое... Как его, ну... Погубить. Ну что ты, обогатить? Да ну. Конечно. А зачем же, а? А затем, что человек ты не богатый. Да ведь это как сказать, величество. Русский солдат правда и богат. Спи ты, мой соловушка, русая гад. Марюшка, матушка моя названная, за тобой чудища пришли, неволю тебя забрать хотят. Что воля, что неволя, все равно. Это чудо-юдо болотное, беззаконное, околдовало тебя. Я тебя...